Так, ребят, это ремонт дроссельной заслонки Volkswagen Touareg. Вот какой объем двигателя и код автомобиля я укажу сейчас на экране. Вот сделал такие вот шестереночки. Вот полумесяц и большую. Вот это был оригинал. Пришлось срезать, чтобы снять размер, потому что зуб был очень покоцанный. Вот, в принципе, вот так оно вращалось. Это запасная заслонка этого клиента. Тут не было такого крепления. Я распечатал и закрепил моторчик, чтобы узнать межосевое между шестернями. Вот, вот полумесяц такой. Устанавливается вот так сверху. Крепится либо на клей, либо все сверлится здесь, ну не сверлится, нарезается в этих отверстиях резьба М3. Отверстие уже здесь подходит под мячик. И потом винтиком М3 закручивается. Вот здесь был сделан такой технологический паз, для того, чтобы когда вот такая деталька, запчасть становится так сверху, чтобы эти уголки сюда заходили и ничего нигде не мешало. Так, по поводу этой шестеренки. Вот она так одевается. Сейчас попаду по зубчикам. Вот. Вот если вам видно, зацепление зуба идет хорошее. Нигде ничего не закусывает. Пружинка отталкивает. Я отпускаю, все отталкивает. Все отлично. Изготовлено это из пластика нейлон. Он хорошо работает в таких вот шестернях. Он очень стойкий до стирания. Его даже просто шкургальным напильником очень сложно спилить, и он проще ножом срезается. То есть для таких вещей он идеален. И температуру выдержит там до 100 градусов, но не меняя своих форм. Вот. Если кому-то нужно будет изготовить подобные шестереночки на данную модель или на какую-то другую модель, вот, обращайтесь, я оставлю внизу. Внизу под видео будут указаны автомобили, на которые стоит такая же заслонка и подходят и такие шестеренки. Я оставлю свой контакт в телеграме, кому нужно, обращайтесь, я вам распечатываю их. Если нужно изготовить что-то другое из пластика, шестеренки, что еще, тоже обращайтесь, я сделаю, могу сам замерить, смоделировать. Если заслонку не можете снять и шестеренку, я покажу, как сделать замеры на родной шестеренке. И сделайте замеры, пару фото, и я смогу по этим данным сделать вам шестерню. Не высылая мне на руки саму заслонку, либо саму шестеренку. Все, всем удачи.